Стихи о родине. Родина. Край ты мой заброшенный, край ты мой пустырь, сенокос нескошенный, лес да монастырь. Избы забоченились, а их всех-то пять, крыши их запенились в заревую гать. Под соломой ризою выструги стропил, ветер плесень сизую солнцем окропил. В окна бьют без промаха вороны крылом, как метель черемуха машет рукавом. Уж не скасли в прутнике жизнь твоя и быль, что под вечер путнику нашептал ковыль. О, край дождей и непогоды, кочующая тишина, ковригой хлебною под сводом надломлена твоя луна. За перепаханную нивой малиновая лебеда, на ветке облака, как слива, золотится спелая звезда. Опять дорогой верстовою наперекор твоей беде бреду и чую яровое на голубеющей воде. Клубит и пляшет дым болотный, но и в кошме певучей тьмы неизреченностью животной напоены твои холмы. Топи до болота синий пласт небес, хвойный позолотой взвенивает лес. Тенькает синица меж лесных кудрей, темным елем снится гомон косарей. По лугу со скрипом тянется обоз, суховатой липой пахнет от колес. Слухают ракиты посвист ветряной. Край ты мой забытый, край ты мой родной. Я пастух, мои палаты межи зыбистых полей, по горам зеленым скаты с гарком гулких дупелей. Вяжут кружево над лесом в желтой пене облака, в тихой дреме под навесом слышу шепот сосняка. Светят зелено в сутемы под росою тополя. Я пастух, мои хоромы в мягкой зелени поля. Говорят со мной коровы на кивливом языке, духовитые дубровы кличут ветками к реке. Позабыв людское горе, сплю на вырублях сучья. Я молюсь на алые зори, причащаюсь у ручья. Русь. Отрывок. Потонула деревня в ухабинах, заслонили избенки леса, только видно на кочках и впадинах, как синеют кругом небеса. Воют в сумерки долгие зимние волки грозные с тощих полей, по дворам в подгорающем инее на застрехами храп лошадей. Как совиные глазки за ветками смотрят в шали пурги огоньки и стоят за дубровными сетками, словно нечисть лесная, пеньки. Запугала нас сила нечистая, что ни прорубь, везде колдуны. В злую морость, в сумерки мглистые, на березках висят галуны. Но люблю тебя, родина кроткая, а за что разгадать не могу. Весела твоя радость короткая, с громкой песней весной на лугу. Я люблю под покосной стоянкою слушать вечером гуд комаров. А как гаркнут ребята тальянкою, выйдут девки плясать у костров. Загорятся, как черна смородина,
угли очи в подковах бровей. Ой, ты, Русь моя, милая родина, сладкий отдых в шелку купырей. Я иду долиной, на затылке кепи, в лайковой перчатке смуглая рука. Далеко сияют розовые степи, широко синеет тихая река. Я беспечный парень, ничего не надо, только б слушать песни, сердцем подпевать. Только бы струилась легкая прохлада, только б не сгибалась молодая стать. Выйду на дорогу, выйду под откосы. Сколько там нарядных мужиков и баб. Что-то шепчут грабли, что-то свищут косы. Эй, поэт, послушай, слаб ты или не слаб? На земле милее, полно плавать в небо. Как ты держишь долы, так бы труд любил. Ты ли деревенским, ты ли крестьянским не был? Размахнись косою, покажи свой пыл. Ах, перо не грабли, ах, коса не ручка, но косой выводят строчки хоть куда. Под весенним солнцем, под весенней тучкой их читают люди всякие года. К черту я снимаю свой костюм английский. Что же, дайте косу, я вам покажу. Я ли вам не свойский, я ли вам не близкий, памятью деревни я ли не дорожу? Ни почем мне ямы, ни почем мне кочки. Хорошо косою в утренний туман выводить подолом травяные строчки, чтобы их читали лошадь и баран. В этих строчках песня, в этих строчках слово. Потому и рад я в думах ни о ком, что читать их может каждая корова, отдавая плату теплым молоком. Гой ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как захожий богомолец я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке на приволь зеленых лех. Мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая: «Кинь ты, Русь, живи в раю!» Я скажу: «Не надо рая, дайте родину мою». Я покинул родимый дом, голубую оставил Русь. В три звезды березняк над прудом теплит матери старый грусть. Золотою лягушкой луна распласталась на тихой воде, словно яблонный цвет седина у отца пролилась в бороде. Я не скрою, не скоро вернусь, долго петь и звенеть пурге. Стережет голубую Русь старый клен на одной ноге. И я знаю, есть радость в нем тем, кто листьев целует дождь, от того, что тот старый клен головой на меня похож.